좀 세미나. 네, 이주연 본부장님 제가 지금 파일 드렸어요. 네, 그거 그냥 보면서 이야기할게요. 네, 안녕하십니까. 관리의 여왕 스타마스터 김고은입니다. 반갑습니다. Здравствуйте, я мастер Ким Гоуин, королева по уходу за собой. 제가 이렇게, 글로벌한 팀에 이렇게 불려지게 돼서 매우 영광입니다. Для меня большая честь быть сегодня приглашенной на глобальный семинар. 음, 저는 애터미 사업을 이제 7년 됐어요. Я веду свой бизнес Атомию на протяжении уже 7 лет. 그런데 저도 해외 사업을 정말 하고 싶은데 지금 제 산하에는 터키 나라가 있습니다. И я также хочу развиваться глобально. Сейчас у меня в команде, в структуре есть люди из Турции. 음, 대부분은 지금 다 한국 분들이고요. Большинство людей из моей структуры это южнокорейцы. 음, 하지만 사람 사는 데 있어서는 다 똑같은 것 같습니다. Но я думаю, где бы мы ни находились, все мы живем одинаково. 그래서 제가 이제 애터미 사업을 어떻게 했는지 여기 다 사업자분들만 있다고 제가 들었거든요. 그래서 제 이야기를 좀 들려드리도록 하겠습니다. Сегодня я расскажу о том, как я развиваю свой бизнес Атоми. Я слышала, что здесь сейчас в основном присутствуют бизнес-партнеры. 저는 2018년도에 저희 엄마로부터 애터미 제품을 전달받았는데 가격이 너무 저렴해서 사실은 좀 많이 놀랐습니다. В 2018 году я впервые узнала об Атоме через свою маму, и на самом деле я была очень удивлена такой низкой стоимости. 제가 그동안 접했던 그런 건강기능식품들은 상당히 비쌌거든요. Потому что БАДы, которые я встречала до этого, были очень дорогими. 저는 애터미 사업하기 전에 원래 날씬한 몸매를 유지하기를 굉장히 원했던 사람 중에 한 명입니다. И также я все время следила за своей фигурой. 저는 건강기능식품을 통해서 항상 날씬한 몸을 유지했습니다. И благодаря БАДам я постоянно поддерживала свою фигуру. 애터미 제품을 보고 나서 어쩌면 이 제품이 나에게 큰 부를 이뤄줄 수도 있겠다라는 뭔가 예감 같은 게 느껴졌습니다. И на самом деле, когда впервые познакомилась с продукцией Atomi, я почувствовала, что это принесет мне что-то большее. 제가 알고 있는 지식을 애터미에 접하게 되었는데요. 일단 애터미 건강기능식품들로 제가 평상시에 몸매 관리를 했던 그런 프로그램을 짜봤습니다. Я применила свои знания и благодаря своему опыту также я создала свою такую программу, благодаря которой с помощью БАДов я могу поддерживать а, желаемую фигуру. 이거는 전 세계 여성들이라면 아마 다 누구나 공감할 내용인데요. 다 날씬해지고 예뻐지는 게 다들 그런 소망 아닐까요? Я думаю, каждая женщина в любой стране со мной согласится. Мы все хотим стать стройнее и еще красивее. 그래서 저는 그때, 이 네트워크 제품이 다른 타회사에 비해서 너무나 저렴하니 내가 애터미에서 이걸로 뭔가 독점적인 역할을 한번 해봐야겠다. 1등을 한번 해봐야겠다라는 다짐을 합니다. И я тогда подумала, что раз в этой сетевой компании продукт намного дешевле, чем у других, то я должна здесь добиться хороших результатов, показать результат. 그렇게 해서 제가 다이어트 프로그램을 한번 꾸려봤는데요. 실제 한국의 다른 제품들과 비교했을 때 한 3분의 1 정도의 가격이 절감되는 걸 확인했습니다. Таким образом, я составила свою программу диеты, и по стоимости это выходило, то есть это составляло 1/3 часть, если бы это было у других компаний. 그렇게 저는 애터미 수단 구조를 확인한 후 바로 월 3천만 원이 제 머릿속을 가득 채웠습니다.
И когда я узнала о маркетинг-плане, я вот в моей голове был этот заработок. Я думала только о вот этих 30 тысяч долларов в месяц, которые я могу зарабатывать. 제가 애터미를 통해서, 성공을 좀 거둬야겠다라고 느꼈던 결정적인 이유가 있었는데요. Была также причина, которая стала окончательной, по которой я приняла решение вести бизнес от Томи. 저희 부모님이 경제적으로 힘들어지셨기 때문에 제가 부모님의 노후를 좀 책임져야겠다라는 생각이 들었기도 했습니다. На тот момент родителям стало сложно финансово, и я для себя приняла решение, что я должна позаботиться об их старости. 그래서 저는 부모님을 생각하면서 내가 해야 할 일이 있구나. 바로 결단을 하고 이 사업에 뛰어들었습니다. Поэтому я подумала, у меня есть задача. Я подумала о своих родителях, и поэтому вошла в бизнес Атоми. 결과를 좀 말씀드리자면요. 저는 애터미 사업을 하고 3년 만에 연봉 1억 리더스 클럽에 입성하게 됩니다. И дальше, если говорить о процессе, спустя 3 года после ведения бизнеса в Атоме я вошла в лидерский клуб с годовым заработком более 100 миллионов вон. 어떻게 그렇게 빠르게 성공할 수 있었을까요? Как же я могла так быстро добиться этого успеха? 저는 운이 좋았을까요? Может быть, я была удачлива? 다른 분들이 저를 보면서 굉장히 편안하게 사업을 했다고 생각하시는 분들이 좀 많이 있습니다. И очень много людей, смотря на меня, думают и говорят, что я очень легко веду бизнес. 왜냐하면 저는 지금 운동하면서 여행하면서 그렇게 돈도 버는 삶을 좀 여유 있는 삶을 살고 있거든요. Потому что я сейчас занимаюсь спортом, путешествую, у меня много свободы и также веду бизнес. 어떤 분들의 이야기를 들으면 저는 운동만 한다는 소문도 돌고 있습니다. Также ходят слухи, что я только занимаюсь спортом. 그런데 저는 성공했거든요. 어떻게 했냐면 Но я добилась успеха. И что же я сделала? 일단 첫 번째 제가 본 애터미 사업은요. 오래 끌어서는 안 되는 사업인 것 같습니다. И первое, я считаю, что бизнес Атоми нельзя растягивать, затягивать. 저희 파트너들에게 제가 항상 이야기하는 거는요. 애터미 사업은 짧고 굵게 끝내라. 3년 안에 끝내라. 라고 항상 이야기를 합니다. Что я всегда говорю моим партнерам? Бизнес Атоми, он короткий и, так скажем, толстый. То есть его нужно закончить быстро. Закончите его за 3 года. 여러분들도 빨리 돈 벌고 싶지 않으세요? И разве вы не хотите быстрее зарабатывать деньги? 빨리 놀고 싶지 않으세요? Не хотите ли вы быстрее получать удовольствие потом? 그러면 제가 어떻게 했는지 제 방법을 한번 따라해 보십시오. Тогда попробуйте последовать тому методу, который использовала я. 일단 저는 네트워크 사업이 처음이었습니다. Во-первых, для меня сетевой бизнес был впервые. 그리고 빨리 성공하고 싶었습니다. И я хотела быстро добиться успеха. 그래서 저는 세미나에 귀를 많이 기울여 봤습니다. И поэтому я очень много слушала на семинаров. 어떻게 성공하면 되는지 성공자의 말에 굉장히 집중했습니다. Как сделать так, чтобы добиться успеха? Что нужно сделать? То есть я прислушивалась к уже успешным людям. 처음에 제가 들려온 건 이거였습니다. 성공자들이 다 이렇게 말씀들을 하시더라고요. 세미나에 빠지지 않았다. И первое, что я услышала, все успешные люди говорили, не пропускайте семинар. 저는 한 번도 이런 사람이 많은 세미나에 다녀본 적이 없었기 때문에 처음에는 좀 거부감이 있었습니다. Так как я была впервые на таком семинаре, где присутствует такое большое количество людей, мне было непривычно. 근데 모두 다가 세미나 이야기를 합니다. Но все говорили о семинарах.
모여야 한다, 팀워크를 이뤄야 한다. 계속 이 말씀들을 하시더라고요. Успешные люди постоянно говорили, нужно собраться вместе, нужна командная работа. 그래서 제가 첫 번째 한 행동은 세미나에 가기 위해서 저의 모든 일정을 싹 바꿨습니다. Поэтому первое, что я сделала, я поменяла все свое расписание, чтобы ходить на семинары. 저는 그동안 애터미를 하기 전에 운동하고 집에서 살림하고 그렇게 집에서 혼자 있는 삶을 좀 많이 즐겼던 사람이었거든요. До Атоми я занималась спортом, вела хозяйство по дому, то есть большую часть времени находилась одна. 그런데 세미나를 가기 위해서 저희 가족들에게 제가 선언을 합니다. 이제 나에게 밥을 기대하지 말아라. Но для того, чтобы посещать семинары, я заявила своей семье. Я буду ходить на семинары, поэтому еду от меня не ждите. 그리고 여행 안 가겠고, 내가 뭔가 지출하는 취미 생활 같은 것들을 모두 다 끊겠다라고 가족들에게 선언합니다. Также я провозгласила семье, что я не буду путешествовать, и я прекращаю все свои хобби, на которые нужны затраты. 그리고 마지막 3년 안에 뭔가를 보여주겠다고, 제가 또 큰 소리 쳤습니다. И также я провозгласила, что через 3 года я покажу большой результат. 그렇게 저는 모든 저의 하루의 일과를 세미나에 정말 다 바쳤던 것 같습니다. Таким образом, я просто каждый день, каждые свои дела подстраивала и отдавала семинарам. 그리고 저의 생각도 바뀌었는데요. 세미나를 갈 때 그렇게 별로 즐겁지 않았는데 즐겁다라고 제 머릿속을 계속 생각을 바꿨습니다. 즐거운 곳이다 하면서. И также очень сильно изменила свои мысли. Если до этого я ездила на семинары с мыслями, что это не совсем веселое место, не совсем веселое мероприятие, то поменяла теперь мысли на то, что это веселое место, мне это нравится. 그렇게 세미나를 참석을 하니까 한 가지가 이제 또 들려옵니다. 성공을 하려면 초대를 많이 해야 한다고 하더라고요. И теперь, так как я посещала семинары, я услышала вторую вещь для успеха. Это приглашение. 그래서 저는 미친 듯이 그때부터 초대를 하기 시작하는데, 일단 첫 번째는 저의 지인들의 명단을 적어서 그들을 한 명씩 다 찾아갑니다. Таким образом, я начала приглашать всех подряд. Для начала я составила список из своих знакомых и начала их каждого приглашать. 친한 사람이건, 친하지 않은 사람이건, 연락이 뭐 5년, 10년 끊긴 사람이건 다 적어서 다 찾아갔습니다. Я записала всех, с кем я близко общаюсь, с кем я не общаюсь, также с кем я прекратила общение 5 лет назад, 10 лет назад, я созвонилась со всеми. 애터미를 시작하고 한 3개월 만에 저의 지인은 다 찾아갔던 것 같습니다. И за 3 месяца, с тех пор, как я начала бизнес, я встретилась со всеми моими знакомыми. 그래서 그들에게 물건을 판 게 아니라 세미나를 팔고 세미나 5번 약속을 받았습니다. И когда я с ними встречалась, я не продавала им продукты, я продавала им семинар. И так я договорилась о 5 встречах, приглашениях на семинар. 세미나 초대를 할 때 간곡하게 부탁을 했고요. 그들의 마음을 움직이게 하려고 정말 많은 노력을 했습니다. И я действительно их активно приглашала на семинары и сделала все, чтобы они прочувствовали мою искренность. 그렇게 몇 분이 저의 진심을 알아주고 세미나에 방문한 후에 정말 너무 놀랍게도 사업자들이 한두 명씩 나오게 되었습니다. И некоторые из моих знакомых увидели мою искренность и приняли приглашение на семинар. И удивительно, потом, после этого, одним за другим начали выходить бизнес-партнеры. 사업자들이 제 밑에 이제 파트너들이 생기게 된 게 저한테 초기
애터미 사업을 시작한 후 3개월 만에 다 일어났습니다. И то есть это все произошло за первые 3 месяца моего старта бизнеса. 저는 이 초기 3개월을 그래서 굉장히 중요하게 여기는데요. 내가 처음 시작하고 이 3개월 안에 모든 걸 다 끝내라라는 겁니다. Поэтому для меня эти первые 3 месяца очень важны. И я говорю также и учу, что нужно за эти 3 месяца закончить все самое основное. 그렇게 3개월 안에 파트너들이 제 좌측에 2명, 우측에 2명이 생겼고요. 그리고 나서 세 번째로 들렸던 게 도전하라였습니다. Таким образом, спустя 3 месяца у меня появились партнеры. 2 партнера слева и 2 партнера справа. И третье, что я услышала, это делать вызов, повышаться. 애터미 성공의 핵심은 오토 판매사라고 하더라고요. Основа бизнеса Atomi– это автомастер продаж. 그래서 첫 번째 직급인 판매사를 도전하게 됩니다. И поэтому я делаю вызов а, и, а, и пробую идти на мастера продаж. 제가 판매사를 도전하고 나서 이 애터미 수당 체계에 대해서 정말 놀라게 되었습니다. После того, как я стала мастером продаж, когда я поняла, что это такое, я действительно была удивлена маркетинг-плану Atomi. 이때부터 저는 게임이 시작이 됐는데요. 애터미를 할 것인가 말 것인가에 대한 좀 고민을 하게 된 계기가 생겼습니다. И с тех пор началась игра. И также был период, когда я думала, продолжать ли бизнес или нет. 이 판매사를 계속 도전하는 건 게임인데, 문제는 250만 PB를 내가 다 팔면서 할 수 없다는 것도 알게 된 순간이었습니다. То есть это игра «Стать автомастером продаж», когда мы постоянно становимся мастером продаж. Но я здесь поняла одну проблему, что человек самостоятельно не может каждый раз набирать по 2,5 миллиона слева и 2,5 миллиона справа с личными продажами. 너무 좋았던 건, 내가 판매사를 가면서 내 아래의 소비자들이든 파트너들에게 수당을 넣어줄 수 있다는 건 정말 좋았습니다. И что мне особенно нравилось, то что когда я становлюсь мастером продаж, люди подо мной, потребители или бизнес-партнеры также закрывают шаги. 그런데 혹시 내가 도전을 하다가 250만 PB, 250만 PB를 이걸 다 못 채우면 어쩌나 하는 걱정이 또 한편으론 앞섰습니다. И также, с одной стороны, я переживала, а что будет, если я не смогу закрыть 2,5 миллиона слева, 2,5 миллиона справа? 그래서 전 첫 판매사를 마치고 나서 긴 고민에 이제 빠지게 되었는데요. 앞으로 계속 전진할 것인가? 아니면 나는 애터미 사업을 여기서 그만둘 것인가를 다시 한번 고민하게 되는 계기가 되었습니다. Поэтому после того, как я в первый раз стала мастером продаж, я задумалась, идти ли вперед, либо прекратить бизнес Атоми. 왜 고민하게 됐는지는 500만 PB를 못 채우면 뭔가 내 돈이 들여져서 뭔가를 사야 되는 느낌이 오는 것 같은 느낌이었습니다. Почему я тогда думала о том, чтобы оставить бизнес Атоми? Потому что я тогда ощущала, что если я не смогу набрать 5 миллионов баллов, то мне нужно постоянно будет тратить свои финансы. 그래서 저는 그때 다시 한번 결단을 하게 되었는데, 그래, 내가 이왕 시작한 거니까 앞으로 전진을 하자. 그런데 혹시 내가 이 500만 PB를 못했을 경우 내가 뭔가 투자하는 금액이 조금이라도 발생할 수도 있겠다라는 거를 전제했습니다. Но я тогда еще раз приняла твердое решение и поняла для себя, что я пойду вперед, я буду двигаться дальше. Но при этом я также понимала, что в дальнейшем, если я не буду набирать, не смогу набрать 5 миллионов, то какие-то мои вложения, они будут происходить. 저는 애터미를 돈을 벌려고 왔지, 돈을 쓰려고 온 게 아니었거든요.
Но я же пришла в Атоме зарабатывать деньги, не тратить их. 음. 그래서, 그때 제가 다시 한번 결단한 건 이 오토 판매사를 빨리 끝내야겠구나. к리고 빠르게 사업자들을 늘려야겠다. 그러니까 소비자를 통해서 사업자를 늘려야겠다라는 다짐을 하게 됩니다. И что я тогда решила? Что мне нужно закончить этот процесс пути к автомастерству продаж быстрее. Нужно быстрее через потребителей создать, найти бизнес-партнеров. 첫 판매사를 3개월 만에 가고, 그리고 1년 작전을 다시 짭니다. Спустя, то есть 3 месяца, как я начала вести бизнес, я стала мастером продаж. И после того, как я стала мастером продаж, я выстраиваю план на год вперед. 그렇게 작전을 다시 짜고, 제가 어떻게, 뭔가 그 500만 PB를 다 못할 경우의 수까지도 계산을 해서 1년 안에 오토 판매사를 끝내고 나는 무엇을 얻을까를 정말 철저하게 계산하게 되었습니다. И я рассчитала все очень подробно, как стать автомастером продаж, рассчитала даже те случаи, когда я не смогу вдруг набрать 5 миллионов баллов, и что я после этого получу. 그렇게 1년 안에 모든 걸 끝내야 한다고 생각이 드니까 저는 그때부터 잠도 줄이고 휴식하는 시간도 없이 정말 월, 화, 수, 목, 금, 금, 금 일을 하게 됩니다. И тогда, когда я все распланировала, приняла решение, действительно, я начала активно действовать. Я меньше спала, я меньше отдыхала, и я постоянно работала. То есть понедельник, вторник, среда, четверг, у меня была пятница, пятница, пятница. 파트너들이 할 걸 기대하지 않고 제가 다 한다고 생각했습니다. Я не надеялась на моих партнеров, что они будут что-то делать. Я действовала так, что я буду делать. 파트너 한 분 한 분과 계속 1대1 미팅을 하면서, 개척이라고 하죠. 계속, 가게들을 돌면서 사람들을 만나는 일을 꾸준히 했습니다. С каждым партнером я консультировалась 1 на 1 и с ними также проводила рекрутинг, то есть приглашала все новых людей, ходили по разным заведениям и рассказывали об Атоме. 그때 당시에 제가 일을 할 때는 하루에 미팅도 10건도 하고, 어, 파트너들과 계속해서 1대1 미팅을 하다 보니까 신기한 게 파트너들이 이제 저를 믿어주는 구간이 생기게 되었습니다. И насколько тогда, как выглядело мое расписание, что у меня в день могло быть 10 встреч. Консультации с партнерами я проводила постоянно. И позже доверие партнеров ко мне росло. 소비자들을 찾기 위해서 안 가본 데가 없는 것 같습니다. 사우나도 가봤고, 뭐 버스 정류장, 뭐 상가, 엘리베이터, 사람 만나도 그냥 미친 듯이 애터미 이야기만 했습니다. И мне кажется, не было такого места, куда бы я не ходила, не говорила об атоме. Даже в сауне, даже на автобусной остановке, в лифте, то есть где бы я ни была, я говорила об атоме. 파트너들이랑 밤마다 미팅하면서 어떻게 하면 소비자들을 더 늘릴까 계속 궁리하고 전단지 작업 플러스 그냥 눈 뜨면 계속 애터미, 눈 감을 때까지 애터미, 정말 애터미, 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 애터미 하면서 한 1년을 미친 듯이 산 것 같습니다. По ночам я проводила консультации с партнерами, и постоянно мы обсуждали и думали, как же сделать так, чтобы увеличить потребителей, раздавали а, бумажки, листовки. И утром я просыпалась сразу о Томе, засыпаю тоже об Атоме, думаю. И то есть в течение этого года постоянно только о Томе, о Томе и о Томе. 파트너들과 항상 함께 꿈 얘기를 하면서 또 파트너들이 혹시나 애터미에 대해서 멀어질까 봐
그들의 집을 계속 찾아가면서 그들을 데리고 다니면서 계속 깨어있게 했던 것 같습니다. И с партнерами мы обсуждали постоянно мечты, и также, чтобы они не угасли, я постоянно к ним приходила, с ними общалась. 계속 눈은 빨갛게 충혈되어 있었고, 어떤 날들은 그냥 길을 걷는데 눈물이 뚝뚝 흘러진 적도 있었습니다. У меня были красные глаза от работы, и даже были такие дни, когда я просто переходила дорогу, и слезы сами лились. 눈물이 왜 날까? 나는 지금 슬프지 않은데, 가만히 생각해 보니까 몸이 너무 힘들었던 것 같았습니다. И я подумала тогда, почему же я плачу, мне же не грустно, но я думаю, что было настолько тяжело телу физически. 그런데도 저는 되게 즐거웠던 것 같습니다. 그게 지금 가만히 생각해도 내가 왜 이 일을 왜 하고 있지라고 생각은 한 번도 한 적이 없고, 앞으로 나는 이렇게 될 거야 라는 희망을 갖고 계속 미친 사람처럼 즐거워하고 있었던 것 같습니다. Но мне на самом деле было весело. Я получала от этого удовольствие. И даже если сейчас я вспоминаю то время, то я ни разу не задумалась, зачем я это делаю. То есть я была до сумасшествия получала удовольствие от этого. 그래서 저희 팀이 사실 세미나에 가면 지금도 좀 시끄러운 편인데요. 제가 그 시끄러운 문화를 만들게 되었습니다. И даже сейчас наша команда, если посещает семинар, мы такие немного шумные. И вот эту вот культуру и также создала я. 그렇게 하면서 파트너들과 함께 계속 힘차게 달리다 보니 어느 순간 제가 팀장도 되어 있었고 샤론 로즈 마스터도 되었습니다. И таким образом, создавая команду, я стала бриллиантовым мастером и также мастером Шаронской розы. 샤론 로즈 마스터가 됐을 때는 지금 가만히 생각해봐도 그때가 가장 행복했었던 것 같습니다. И если вспоминать те времена, то я думаю, самой счастливой я была, когда стала мастером Шаронской розы. 아직도 생생하게 생각이 나는 게, 거실에서 샤론 로즈 마스터가 되는 저희 마이 오피스에서 그 샤론 로즈 마스터가 딱 떴을 때, 정말, 눈물이 막 앞을 가렸으면서 펑펑 울었던 기억이 있습니다. И очень ясно помню до сих пор в тот день, когда в тот момент, когда я узнала, что я стала мастером Шаронской розы, это было в зале моей квартиры, я смотрела в приложение, в мой офис, и вот увидела, что у меня высветилась мастер Шаронской розы, и у меня полились слезы. 그때 제가 다짐했습니다. 나를 믿고 따라주는 파트너들을 위해서 내가 끝까지 이들을 절대 놓지 않겠다라는 다짐을 했습니다. И тогда я решила, что я ни в коем случае не оставлю моих партнеров, которые поверили в меня. 저희 신랑이 사실은 애터미를 좀 많이 반대했었는데요. 제가 이렇게 열심히 하는 모습을 보더니 말릴 수가 없었나 봐요. 어느 순간 응원해주는 사람으로 바뀌어 있더라고요. Мой супруг на самом деле был сначала очень против Атоми, но потом, видимо, увидев мой настрой, насколько я активно продвигаю бизнес, не смог этому противостоять, и в какой-то момент это сменилось на поддержку. 그때 깨달았습니다. 가족들을 내가 굳이 설득시킬 필요가 없겠다. 결국 그 설득은 내 행동밖에 없네. 너무나 열심히 할 때는 가족들도 말리지를 못합니다. 그래서 제가 열심히 했던 그 순간을 저는 되게 칭찬합니다. И я тогда поняла, что нам не нужно уговаривать нашу семью, потому что в итоге это покажет наши действия. Если мы будем активно, усердно в этом развиваться, то наша семья это увидит. И поэтому я себя очень хвалю за то, что я так активно развивала бизнес Атоми. 중간에 판매사를 가고 뭐
했던 분들이 여러 분들이 있었지만 또 떠나셨거든요. 근데 그거에 저는 전혀 그들이 떠났다는 거에서 하나도 어떤 데미지, 손해가 전혀 없었습니다. И, конечно, были люди, там, мастера продаж и так далее, которые начинали бизнес, но потом уходили. И на самом деле я не получила ни одной потери, ни одного ущерба от ухода других людей. 애터미 사업에서 진짜 중요한 건 파트너가 이러쿵 저러쿵 하는 게 아니라 그냥 내가 잘하는 겁니다. Основа бизнеса Atomi– это неважно, как ведет себя наш партнер. Главное, чтобы я делал это правильно. 파트너가 떠나지 않게 내가 잘하는 것도 있지만 어쩔 수 없이 떠나는 파트너를 굳이 붙잡지도 않습니다. Конечно, бывают, то есть я должен быть хорошим спонсором, чтобы мой партнер от меня не ушел. Но бывают моменты, когда это от меня не зависит. 어차피 올 사람은 오고 성공할 사람은 성공하고 실패할 사람은 실패하니까요. В любом случае, человек, который с нами идет дальше, он будет с нами. Человек, которому суждено уйти, он уйдет. 중요한 건 나 자신인 것 같습니다. 내가 이 애터미 사업에서 성공을 할 것인가 말 것인가 오로지 내 자신한테 집중하고 내 멘탈을 관리했습니다. Самое важное– это я. Хочу ли я добиться успеха в Атоме? То есть я сделала акцент на себе, на своем состоянии. 그리고 리더는 강단이 있어야 된다고 생각합니다. 옳고 그른 것에서 누구하고도 타협하지 않고 그게 옳다고 하면 가야 하는 그러한 것들이 정말 필요한 것 같습니다. И я также думаю, что лидер должен быть уверен, то есть не поддаваться чему-либо, но если он считает, что это правильно, то идти по этому направлению. 그렇게 저는 정말 앞으로 전진을 했고, 나와 함께 하는 파트너들을 계속 돌보면서, 계속 확장해 나갔습니다. Таким образом, я стремилась, шла только вперед, также помогала партнерам и таким образом двигалась. 그렇게 제가 3년 만에 국장이 되면서, 1억 리더스 클럽에 입성을 하게 되었습니다. Таким образом, спустя 3 года я стала мастером Шаронской розы и вошла в лидерский клуб с годовым доходом 100 миллионов вон и выше. 그렇게 저는 또 스타 마스터도 되었거든요. И далее я стала стар-мастером. 그런데, 저에게도 시련이 또 옵니다. Но и, конечно, на моем пути также были трудности. 저는 이렇게 파트너들이 또 잘 있다가 떠나게 되는 일도 겪게 되었습니다. У меня была такая ситуация, когда были партнеры, была команда, но они ушли. 그때 저는 생각했습니다. 아, 내가 계속 승승장구할 수는 없는 거구나. Тогда я поняла, что я тогда не могу постоянно только вот вперед идти. 애터미 사업에 대해서 굉장히 겸손하게 된 계기가 됐던 것 같습니다. Это было то время, когда я поняла, что в бизнесе Атоми мы должны быть скромными. 저는 그 떠난 사람들이, 뭐, 간 건 어쩔 수 없지만, 제가 한 일은 다시 리크루팅을 하고, 다시 소비자를 만났습니다. То, что партнеры ушли, конечно, это уже не вернуть. И что сделала я? И начала все сначала, заново искать людей, искать потребителей. 파트너들에게 초대를 못 한다고 구박하지 않고, 제가 초대를 하러 찾아다녔습니다. Уже не так, чтобы я ругала партнеров, которые не приглашают, но в первую очередь я шла искать людей, приглашать их. 무너진 라인은 내가 복구한다 라는 생각으로 계속해서 나아가니까 또 파트너들이 저를 인정해주기 시작합니다.
Я выстраивала заново ту линию, которая была сломана, и таким образом постепенно появлялись новые партнеры. 저에게 찾아온 이 시련이 저한테는 아주 큰 걸음이 된 것 같습니다. Тогда вот это испытание стало для меня большим шагом. 그래서 저는 다시 맨 아래에 있는 파트너들이 빨리 오토 판매사에 갈 수 있도록 지금 현재 계속해서 돕고 있습니다. И сейчас я постоянно помогаю всем партнерам, начиная с самых низких, стать автомастером продаж. 그들이 할 수 있게 돕고 같이 띄워주고 교육해주고 이러한 일들을 하다 보니까 진짜 신기한 게 제가 애터미 사업이 다시 신나집니다. И когда я начала помогать им стать автомастером продаж, вместе с ними действовать, их обучать, то я стала еще больше получать удовольствие от бизнеса Атоми. 스타마스터가 되고 제가 7년 차가 돼 보니까, 애터미 사업이 초반에 돈 버는 일은 빨리, 소비자 구축은 빨리 끝내놓는 게 맞구나라는 생각이 듭니다. Сейчас я в бизнесе Атоми уже 7 лет, стала стар-мастером, и я убедилась в том, что первый этап бизнеса Атоми, когда нам нужно построить эту систему, нам нужно ее закончить как можно быстрее. 지금도 물론 힘든 일은 있지만, 그래도 저에게 주어지는 이 수익이 너무나 달콤하기 때문에, 저는 초반에 정말 힘을 내서 소비자를 모으라고 정말 권하고 싶습니다. Конечно, и сейчас встречаются трудности в бизнесе, но очень приятный, конечно, финансовый момент. Поэтому я партнерам говорю, чтобы вот этот трудный начальный период закончили как можно быстрее. 사실 애터미 사업은 제가 초반에도 말씀드렸다시피 2, 3년 게임입니다. И как я говорила в начале, на самом деле бизнес Атоми — это игра в длиной 2-3 года. 자, 2, 3년 동안 그럼 제가 다시 뭘 했냐면요. Что я сделала за 2-3 года? 첫 번째, 미친 듯이 애터미를 알리러 다녔습니다. Первое — это просто как сумасшедшая рассказывала всем об атоме. 거절받는 걸 두려워하지 않았습니다. Я не боялась получить отказов. 네, 그리고 세미나에 계속 빠지지 않았습니다. Также я не пропускала семинары 그리고 도전했습니다. и повышалась. 저는 이 모든 걸 압축해서 2, 3년 안에 끝내시라고 꼭 말씀드리고 싶습니다. И я очень хочу вам сказать, чтобы вы эти 3 вещи сделали как можно быстрее за первые 3 года. 그리고 나서는 애터미가 나의 파트너들과 함께 또 일궈나가는 사업이기 때문에 그 다음은 정말 쉬운 것 같습니다. И так как после появляются партнеры, идет дубликация, то на самом деле это очень легкий бизнес. 저는 요새 아직 제가 가야 할 길은 아직도 멀긴 하지만 너무 행복한 게 있습니다. Конечно, у меня еще предстоит пройти впереди путь, но сейчас я также очень счастлива. 저희 팀 시스템을 만들어 놓고 파트너들을 복제를 시켜 놓으니까 제가 하는 일이 점점 줄어들게 됩니다. Так как мы выстроили систему в нашей команде, партнеры дублицируют нас, то у меня становится все меньше работы. 그래서 저는 운동도 하는 삶을 즐기지만 사실 그것도 일의 하나입니다, 저한테는. И я также занимаюсь спортом и получаю от этого тоже удовольствие, но это также является частью моей работы. 제가 날씬해야 소비자들이 저를 보고 건강기능식품을 먹을 거니까요. Потому что если я буду стройная, то и тогда на меня посмотрят и захотят у меня приобрести БАДы. 그래서 저는 애터미를 하기 전보다 훨씬 더 몸매 관리를 합니다. И поэтому я после того, как начала вести бизнес Атоми, я за своим телом начала ухаживать еще больше.
왜냐하면 저 임페리얼 가야 되니까요. потому что мне нужно дойти до Imperial мастера. 그리고 저는 항상 저희 팀원들에게 이야기하는 게 1차 마감은 리더스 클럽이라고 합니다. И также, что я постоянно говорю моим партнерам, что первый финиш– это лидерский клуб. 리더스 클럽을 가고 나서 여행도 다니고 좀 여유 있는 삶을 즐기라고 말을 합니다. Я говорю, что после того, как вы вошли в лидерский клуб, тогда вы можете немножко так освободиться и попутешествовать, отдохнуть. 결국 우리가 애터미를 하는 이유가 시간적인 여유, 경제적인 여유잖아요. Потому что чего мы хотим добиться с помощью Атоми? Это свободу во времени и свободу в финансах. 모든 사람들은 여행하고 즐기고 싶어 하거든요. Все люди хотят путешествовать и наслаждаться жизнью. 여행하고 즐기는 삶의 모델이 되어야 된다고 생각합니다. И я думаю, что мы должны стать моделью этой жизни, где мы путешествуем и получаем удовольствие. 그래서 저는 여행 가고 즐기는 삶도 하나의 일처럼 여기면서 예쁜 사진을 찍으러 다니고 그걸 소비자들에게 계속 보여줍니다. Поэтому для меня путешествовать, жить красиво– это тоже часть работы. Я бываю в красивых местах, делаю фотографии и показываю своим потребителям. 그 모습을 보고 애터미를 하면 저렇게 살 수 있구나라고 하면서 많은 분들이 관심을 갖기 시작합니다. И очень многие люди, смотря на это, думают, если заниматься бизнесом Атоми, можно жить такую жизнь и начинают интересоваться. 저는 이렇게 재밌는 일이 어디 있나 눈 씻고 찾아봐도 없는 것 같습니다. И я думаю, что нет такого бизнеса больше. 운동하면서 자랑하면서 예쁜 몸매를 뽐내면서 애터미 사업이 이렇다라고 보여줄 수 있으니까요. Потому что я могу работать, занимаясь спортом, показывая свою фигуру, показывая там свою жизнь. 그리고 또 하나 제가 처음에 애터미를 시작하게 됐던 바로 저희 부모님의 인생이 바뀌었습니다. И также, из-за чего я начинала бизнес Атоми, жизнь моих родителей также изменилась. 네, 저희 부모님이 이제 70대가 되시는데요. 그동안에 이제 제가 일을 하는 게 너무 마음이 아프니까 애터미를 하면서 제가 부모님한테 일을 하지 말라고 합니다. Моим родителям сейчас более 70 лет, и мне не хотелось, мне было больно смотреть, как они работали, поэтому, когда я начала бизнес Атоми, я им сказала, не работайте. 애초에 제가 애터미를 하면서 다짐했던 제가 부모님한테 300만 원을 꼭 드려야겠다라고 생각했었는데 그걸 이뤘습니다. И на тот момент, когда я только начинала бизнес Атоми, я для себя решила, что я буду давать моим родителям по 3 миллиона вон. Это примерно $2000. И я также исполнила эту цель. 물론 그 안에 건강기능식품 가격까지 포함입니다. И, конечно, также в это входит стоимость БАДов. 저희 엄마랑 아빠, 저희 부모님이 애터미 제품을 먹으면서 정말 건강해짐을 두 분이 계속 느끼고 있습니다. И мои родители, принимая БАДы Атоми, оба чувствуют, как они стали более здоровыми. 그래서 저는 한편으로 애터미를 시작한 제가 너무나 뿌듯하고, 제가 지금은 이제 총장을 또 그리고 있기 때문에 크루즈 여행을 또 저희 엄마가 계속, 언제 가냐고 계속 물어보고 계십니다. И я очень рада, что я начала бизнес Атоми, и также я готовлюсь стать роял мастером, и роял мастера ждет круизное путешествие, и моя мама постоянно спрашивает, когда же мы в это круизное путешествие поедем.
어떠한 직업이 이렇게 부모님에게 희망을 줄 수 있는 직업일까? 저는 한번 여러분들 생각해 보셨으면 좋겠습니다. И я желаю, чтобы вы подумали, есть ли такая профессия, которая может дать нашим родителям надежду. 소비자 구축을 끝내놓고 어느 정도의 시스템 소득을 만들어 놓은 다음의 비전은 정말 이루 말할 수 없을 정도로 큽니다. И это видение, когда мы создали нашу структуру, когда создали систему из некоторого дохода, то после видения на самом деле его даже не описать, насколько оно большое. 한 번도 그런 생각을 해본 적이 없었는데, 단장이 되면 저희 신랑과 함께 꼭 애터미 사업을 해보고 싶다라는 생각까지 들고 있습니다. И также я очень хочу, когда я стану краун-мастером, чтобы вести бизнес совместно с супругом. 그런 상상을 하면서 요새 살고 있거든요. 정말 매일매일이 행복하고 즐겁습니다. Об этом я думаю в это время, в последнее. И действительно, очень мне весело, очень интересно жить. 제가 애터미 사업을 한 거에 대해서 한 번도 후회한 적이 없고, 안 했으면 어쩔 뻔했나 가슴을 쓸어 담습니다. Ни разу я не пожалела, что начала бизнес Атоми, и даже наоборот, думала, что бы я делала, если бы не Атоми. 여러분 오늘 제 강의를 들으면서 중요한 거 지금 다 기억하셨죠? Запомнили ли вы самое основное из сегодняшней моей лекции? 간단히 다시 말씀드리면 절대로 애터미 사업은 길게 질질 끌면 안 됩니다. Коротко подытожим. Первое. Ни в коем случае не растягивайте бизнес Атоми на долгий срок. 계획하셔서 내가 언제까지 오토 판매사 구간을 끝낼 것인가를 꼭 기록하시기 바랍니다. Распланируйте и обязательно запишите, когда вы станете автомастером продаж. 나의 계획을 제대로 세우시면 아마 나의 입이 계속 트여서 애터미 이야기를 계속해서 하게 될 겁니다. Я думаю, когда вы поставите вашу цель, распланируете ее, то наш род будет уже автоматически открываться, чтобы этой цели достичь. 쉽게 성공하는 건 없습니다. Нету ни одного способа добиться успеха легко. 그만한 노력을 하셔야 합니다. То есть мы должны приложить усилия к этому. 그런데 애터미는 그만한 노력을 겨우 2, 3년 하시면 됩니다. Но в Атоме эти усилия достаточно приложить за эти 2-3 года. 2, 3년 열심히 하시고 평생 행복하게 살았으면 좋겠습니다. Я желаю вам, чтобы вы активно взрастили вашу структуру, ваш бизнес за 2-3 года и последующую жизнь жили счастливо. 네, 모두 다 그렇게 초반에 열심히 소비자 많이 모으셔서 모두 다 성공하는 그런 삶을 사셨으면 좋겠습니다. 이상으로 제 강의 마치도록 하겠습니다. Желаю вам жизнь, в которой вы усердно будете развивать эти 2-3 года, а потом будете просто получать удовольствие от жизни. На сегодня закончу свою лекцию. Всем спасибо за внимание. 네, 감사합니다. 강의 네. 너무 잘 하셔서 너무 감사합니다. 우리도 이렇게 기대하겠습니다. 또 스타마스터에 노력을 하겠습니다. Спасибо большое стармастеру Ким Гоун э, за такую лекцию, за такое вот преподношение, да, бизнес Атоме. Конечно, мы все постараемся достичь таких же успехов, как и она. 오늘 이렇게 강의해주신 스타마스터님에게 우리 다 감사하고 싶습니다. 우리도 이렇게 열심히 노력을 해보겠습니다. 감사합니다. Встретимся в следующей неделе ровно в 8 часов. Конечно же, приглашайте своих партнеров на наш Zoom-семинар. Всем пока-пока.
안녕히 계세요. 본부장님 수고하셨습니다. 네, 수고하셨습니다. 안녕. 우리 감사합니다. 최수혁 미영부장님. 중장님 여기 계시는구나. 네. 본부장님 До свидания. 수고하셨어요. 감사해요. 네. 미영부장님도 수고하셨어요.